Вот такой вот красавчик сегодня попался. Hotpoint Ariston. Шикарный, красивый холодильник. Лет ему, какой там, 2007 года. Ремонт уже был, сейчас покажу. Здесь меняли капиллярку, сказали, что не смогли прочистить, был засор. Капиллярка леденючая. Этот газ изначально был 600-й. Вот, вывели вот так вот капиллярку. Здесь вот такой модуль, ничего здесь не трогали, не лечили никогда. И компрессор поставили на 134-м. Ну, видимо, что было. Это меняли давно, говорят, там прям много лет назад. И все прекрасно работало. Вот здесь, походу, газ был перелит, потому что здесь вот подржавевший, и говорят, что там паркет спух под холодильником, никто этого не замечал. Сейчас компрессор работает, конденсатор чуть тепленький, вот до сюда, дальше все холодное. Здесь клиент сам откручивал, разбирал, размораживал, говорит, что была вот такая вот льдышка, не смог снять крышку, даже вентилятор, все было во льду. Здесь минус 6 градусов, холодильник работает уже полчаса, может быть больше даже. Здесь впрыск протягивается, и вот до сюда вот. Дальше он весь теплый, палец нигде не примерзает. Палец нигде не примерзает, то есть вот так вот у него протяжка. Здесь тоже минус 6 градусов. Вот, то есть предполагаю, что либо утечка, либо что-то где-то по системе. Давление минус 0,3. Минус 0,3. В общем, мы, естественно, разбирать будем, опрессовывать. У меня подозрение, что все-таки утечка. Не знаю. Здесь капиллярку эту решили, что бы мы тут ни нашли, вернуть как было с завода. Может быть, всасывающую трубку всю поменять. Это как бы прям с порога обговорили. Холодильничек старенький. Сделаем все красиво, капитально. И компрессор решили тоже убрать, на 600-м поставить. Не знаю, нужно, не нужно. В общем, его меняли, не знаю, очень много лет назад, говорят. Тут газа прям ручьем. Тут газа прям ручьем. Там может быть и никакая не утечка. Это не показатель, конечно, но может и никакая не утечка. Может быть, капиллярка опять. Что-то они коробку ее сделали. Вот. В то время все инженеры делают. И поэтому, видите, она не просто так там пропущена. И вот эта вот сопля по спине, это, ну, удивительно, что работает. Какие-то мастера, наоборот, говорят, что чё вы паритесь, вот, кинул по спине и все. Ну, не знаю. Держит, ничего не сбрасывает. То есть, ну, в теории мотор живой. В теории. Но учитывая, что он 11 лет проработал, мы еще можем слить масло, посмотри, каким оно цветом. Ладно, разберемся. Проблема как бы не в этом. Jette-moi dans l'océan, j'irai nourrir les poissons. Faut bien mourir de toute façon. Si je finis sur l'autre rive, je te entrais avec ma chanson. Cette idée... Наверное, воздухом придется. Я что-то не помню, сколько там. Заехать, поменять. Все, руки не доходят. Один есть, второй есть. Они по Bluetooth, что ли, соединяют? Ага. Нифига себе. Да. Ну, это как специально вот такие вот зомби. Так, низкий, низкий, низкий. Давайте, наверное, низкий сначала. Там вообще ничего нет. Да. Там вообще ничего нет. Ну, вообще 25 показывает. Как бы в баллоне. То есть
16-17 где-то так. Я боюсь больше. Мастера опрессовывать не боятся. И по 20. И как бы надо заправлять. А тут какое давление реально выдает? Если по высокому четко, это самое главное, потому что низкий мы все равно будем колупать, капиллярку менять, вот эту трубку менять. Есть там утечка, нет утечки, сделаем сразу же как бы это железно. Вот эти нужно понимать трубочки. Оставляем, не оставляем. Здесь полный нофрост с верхней морозилкой. На них утечка, ну, просто 1 на миллион по высокому контуру. Ладно, не падает, уже хорошо. Не должно быть там утечки. Газа было полно. Походу он его не менял. Не знаю. Хотя, ну, видно пайку мастера. Не знаю. Может быть и забился за столько лет. Может и забился. О, то есть фильтр забит однозначно. Можно расколупать, но наделаем каши. Вот. И маслица вот такое вот цветом. С компрессора. Вот. Масло. Компрессор поменяем. Систему промою. И здесь все хочу с завода как было восстановить. Ну, то есть забитый фильтр, скорее всего. Забитый фильтр, капиллярка может забита. То есть вот это вот ваша проблема, я думаю. Никакая здесь не утечка. M'enivre, réduis-moi jusqu'au silence, balance-moi en prison, ou prive-moi d'horizon. Si l'innocence est fautive, je suis coupable de raison. Donne au diable mon cœur, encore. Блять, прочистить он ее не смог. Я сейчас вот по-любому давану в нее, она чистая будет. Не знаю, как они умудряются не прочистить. О, пошла. Как новая, блин. Да, тут все будет как новое. Я уверен, и алюминий будет неплохого. Я хочу вернуть просто, ну, во-первых, на будущее, чтобы алюмишка, ну, рано или поздно все равно может поплыть. И РТОшку, то есть, чтобы она шла внутри, как было, завода, не вот это вот по спине. Я чисто из-за этого, мне жалко холодильник. Я так не смогу просто сделать. Я по спине ни разу не пускал и не умею этого делать. Не, ну если ты говоришь, здесь критична длина, то Ну, это все равно хуйня получается. Ну, да, но 11 лет проработала. работала. Не спорю. Вот медь, зелененькая тоже немножко вот здесь. Je le ferai chanter en chœur, encore, sous un tapis de fleurs, mon corps, pour avancer des heures, encore. Brûle-moi comme un livre, mes mots tu les ravives. Промыть надо немножко. Ну что за жидкость такая? Ну, это специально промывочная для кондиционерных этих систем холодильных. Ну там что-то, фреон какой-то, еще какие-то присадки, что-то. В общем, как раз масло, гадость вот это все промывать. Идет что? Да, идет. Черненькая. Ну да, такая мутная. Брызгает еще, нет, из него. Это все, наверное, из него. Ну, там не сильно грязно, но что-то вымылось. Все так, как было. И вот так. Так, это родная капиллярка. Это он ее откусил под корень. И еще чуть-чуть надо добавить, чтобы... Вот здесь вот мы сделаем выход. Все, сейчас сделаем. Сейчас надо посмотреть, как не зайдет. А нет, зашло. Все. Теперь надо, чтобы там также было.
Ну, если что, мы знаем, где капиллярка как бы спрятана. Если что, убавить сможем всегда. Да, не должно быть. Плохо, что вот, ну, кто-то вмешивался, потому что я говорю, я вот такие вот вещи нет. Я сделаю как завода. Стоит мотор такой-то мощности, я такой же поставил. Сделано было вот так. Я так вот и делаю. Вот. Здесь мы как бы еще родную капиллярку с всасывающей трубкой можем восстановить. То какой компрессор был с завода. Камера вырубилась, пока паял. В общем, запаял, сейчас обмылим, опрессовал. Опрессовал. Si la mort me délivre, je serai encore plus libre. Encore. Encore. Libre. Encore. Ça. Encore. Tu peux me jeter la pierre, me traîner sur le béton. Oui, j'aurai mal, admettons. Étendant comme la lumière, vas-y appuie sur le bouton. Quand enfin se rallument les étincelles d'hier, soldats sous une pluie de plomb. La fierté pour seule munition, jamais aucun de tes airs ne fera taire cette chanson. Donne au diable mon cœur, encore. Je le ferai chanter en chœur, encore. Аппарат. Фига себе. Ну, с компрессором масло. На камеру. В общем, вот здесь вот опрессовываю, смотрю, падает. Что-то думаю, не то. Полез мылить, а тут пузыречек, вот он дуется. Вот он. Причем, ну вот видно, то есть не с моей пайки, а рядом кратер какой-то. Вот так вот. Из-за масла, видимо, не показывал первый раз. Может быть, ослабло что-то тут, прогорело, не знаю, после пайки, не знаю. Ну, в общем, попробую заменить вот эту вот часть. Так, 20. Так, опрессовка держит 20. Дырочку нашли, трубочку заменил. Так, компрессор буду двенашку ставить. Насколько помню, на них с завода стоит АЦЦшка 12. И вот родная коробочка. Тут коробочка, говорю, лоток для конденсата. Он четко подходит по форме. То есть вот это вот. Тот компрессор, который мастер поставил, посмотрел, он тоже на 200 ватт, но он на 134.
sous un tapis de fleurs. Mon corps pourra danser des heures encore. Так, сейчас еще раз покажу, как я делаю вот этот хвостик для вакуума. Здесь у меня капиллярная трубка. Руку уже набил, прям вообще хорошо получается на каждой заявке. Теперь это делаю. Капиллярная трубочка, не помню сколько она там, 2 миллиметра, 2,5. Вот такой хвостик отрезаю. И фильтр вот здесь вот выше сеточки остренькой штучкой. Капиллярочку вставляем, желательно туго, чтобы... И вот так вот получается. Так, фильтр на место. Не свалится ли буду паять. Чуть-чуть прижимаю, чтобы не выскользнуло. Так. И паяю за один подход. Сразу же здесь грею, чтобы здесь припаять и здесь припаять. Пережимаю и смотрю, здесь проходит ли все. То есть ничего не запаял, везде все, проходимость есть. Вот так получилось. Пока что компрессор двенашка. Трубочку всасывающую всю новую вывел. Капиллярку сделал как с завода. Того же диаметра, такой же длины. Фильтр вакуум будем через 2 делать. Конденсатор все родное. Контур не вырезали. Сколько там? 24. Опрессовывал, держал. Все. Ну и здесь вот такой шрамчик получился. Все. Ставим на вакуум. Сюда муфту. Сюда муфту. И такой вот у меня, по-моему, еще не показывал, новый вакуумник. Поменьше взял, вообще малыш так нравится. Здесь тройник сделал, ну, сам спаял на 2 выхода, потому что был на 1, по-моему. Так, один мы сюда. Вот так вот. Второй у нас идет на манометричку. Здесь перекрываем манометр и вот сюда. Это баллон с фреоном через тоненький. Все как обычно. Запускаем. Здесь пошло. Кран открываем. В общем, вот так вот получилось. Вроде красивенько. Вроде красивенько. Ну, на испаритель теперь вся надежда, что... Здесь, конечно, у них слабое место у любого испарителя. Вот. Ну, посмотрим. Опрессовали. Держит. Все четко. Заправлять бы. Сейчас покажу, как запаиваю. Сейчас посмотрим. Вакууметр. Как правильно сказали, ударение. 40 паскалей. Все четко. Вот такая пережимка, как бы струбцинная, очень круто. То есть она не давит металл, как клещи, и зажимает четко, что не пропускает. Если прям здесь усилие регулируешь, а на клещах ты их настроил, пережал, настроил слабо, значит все, не дожал. Настроил сильно, сломал металл. Все, и в этом месте она тоненькая, пережата, и ничего не ломается. Все красиво, аккуратно. Еще там научиться бы делать.
То есть не шредер, чтобы ставить, а тоже. Здесь перекрываем, здесь перекрываем. Опа. Давление чуть низковатое, но какое есть. Сейчас раскочегарится. В общем, холодильник минут 20, наверное, работает, может побольше. Здесь все прогрелось полностью. Фильтр такой себе, чуть-чуть. Всасывающая трубка сухая, прохладненькая. Все, давление вот такое вот. И внутри сейчас посмотрим. Здесь минус 22. И здесь прям холод. Открываешь, резкий чувствуется. Весь полностью протянулся. Пальчики примерзают. Уже на всасывающей трубке все примерзает. Весь протянулся. Красавчик. Все, глушитель я сделал. Датчик, электронику, все, ничего не трогаем. Мы все проверили. Собираем. Еще что заметили, холодильник в Турции сделан, оказывается. Вот она сюда, как раз. В общем, имейте в виду, что с ней надо будет это сюда какую-то другую, да, там можно хоть что приколхозить. Потому что если, не дай бог, вода попадет в рулюху, ну хорошо, мама. Все, заработал, вентилятор задул. Ну, только что крутился, слышно было. Слышно, да. Все дует. Ой, какой красавчик. Вот красный датчик этот. Там заслонка должна стоять. Все, дай бог ему.